З поверненням на найвагоміше шоу країни зважені та щасливі! Триває перше випробування тижня. Учасники обрали собі суперників та змагаються проти них у двобоях. Марина та Ігор єдині суперники різної статі. Чи готовий Ігор поступитися перемогою? Когда я її повалив на лопатки. Она вот так вот лежит на меня, смотрит, таким взглядом, мол, не бросай меня, не бросай. Да, я расстроилась. Теперь я понимаю, что никакие мы нахрен не партнеры. Мы реально два соперника. Я джентльмен во многом, в принципе, в жизни. То есть уступить место, пожалуйста. Даму вперед, пожалуйста. Но ведь здесь же шоу с это счастливыми Поэтому на конкурсах, пожалуй, джентльменство не формат. Аккуратненько вийшли. Нам найголовніше було не спортити лицо і сильно не запачкатися. Женя женщина. Наташа, ти посмотри, Женя – як. Женя неправильно сюди поступає. Якщо ти прийшов на цей проєкт, то тобі треба працювати на всю силу, а не там, як вона прийшла, накрашена, там, все На... Я питаюся за собою хажувати, как бы, щоб добре виглядати. всю жизнь так крашусь. Я сама по себе яркая, но чтобы было еще ярче, выразительней. И мама на мусор вынос, не выносила не, без макияжа, то есть она не могла себе позволить, то есть как это игра выйдет на улицу без макияжа там, или без прически. Мне кажется, что я сильнее, чем она. Хотя, с другой стороны, она на прошлой неделе вылезла на 12 метров, а я не вылезла. таки хороший противник. Она тоже сильная. Тем более, когда проиграла Саша, она так разодорилась. Мама, давай! Когда она меня уже повалила, и я ее ж крепко держала, я понимаю, что сейчас я ее в воду тоже окуну. Ну, я уже так осеклась. Мама, я понимаю, что она проиграла, потому что, во-первых, она очень сильно боялась. У нее больные колени, и она очень сильно боялась, чтобы упасть на колени, ну, там все было бы. Победу одержала Наталья! Ну, конечно, довольно выиграть сюда хорошо. Леша прекрасно справляется на тренировках, на конкурсах, прекрасно скидывает вес. Кому, как не Леша, бороться с Женей. Ну, я свои проценты ставлю 50 на 50, потому что я иду в бой с хорошим настроением, и все равно, какой он там борец ни был. С клинча начнем, а там посмотрим. Я буду бороться. Ну, не по силе Леша выбрал себе соперника именно в этом виде спорта на 200% уверен в том, что Лешу разорву. Минус один у меня в кармане уже по-любому. Здесь, с одной стороны, и важно, насколько сплен твой соперник, но, с другой стороны, еще важно, насколько ты хитер. Ведь его силу можно направить против него. То есть он на тебя попрет, ты немножко отодвинешь плечо, и он также мимо и попрет. Сейчас мы посмотрим, кто кого. На старт! Внимание! Борьба! Я думал, ну как, возьмемся в клинч в этот, попробую выскочить под него. Я, он, я там ниже рост, чем Женя. И просто уйти в бок, чтобы помочь как-то оттолкнуться. Но у меня зажал так, что я же говорю, я просто повис на нем. Мне оставалось только удерживаться за него. Его в грязь, чтобы показать ему, что я гораздо сильнее его и чтобы он в дальнейшем просто не рыпался. Немножко напугал его, скажем так, на будущее. Я всю жизнь пытаюсь соперничать с Андреем. Дима в себе гораздо больше уверен, чем Андрей. Хотя Андрей может там решил фыркнуть типа перед камерой. Но на самом деле он слабак. Я не знаю просто, что ожидать от Андрея. Просто, ну, он реально непредсказуемый человек. Я думаю, что он может взорваться. Было бы интересно сказать, что сильнее. Гни да ты. Двухсоткилограммовая. Просторт! Я готов к борьбе на пятой неделе. Мне бы хотелось бы победить брата. Внимание! Борьба! бороться тяжело когда понимаешь что он знает все твои слабые стороны что он тоже такой упрямый что не сдастся никогда тем более брату Ух, я там чуть не загнулся когда его толкал я думала что андрей не будет бороться что просто он станет как бы в стоечку чтобы брат его толкал а он реально он соревновался ну как бы был реально бой круто Пошли! когда он начал меня толкать в конце, я вот расслабился, хотел поддаться, и потом его резко туда. Они пытались друг друга, ну, как в борьбе называется, провалить. Когда соперник на тебя наваливается, ты немножко заставляешь его коснуться пола. Андрюха, ты Просто понял, у него уже чуть кончилась дыхалка. За счет того, что он стал делал паузу, сделал паузу, чуть передохнуть. Я оттолкнул его, толкнул. Ну и он заступил ногой за канат. Вот они так вот, они по-настоящему дрались. Они по-настоящему хотели друг друга именно вы, выпихнуть из поля боя. Я думаю, что каждый из нас теперь переоценит свое мнение и отношение к братьям. Потому что в чем-то они слабее, но в чем-то они гораздо сильнее, чем другие участники. Победу одержал Андрей! <связать> просто приятно быть победителем. Не то, что брата там победил, просто того, что выиграл от этого приятно. Ну, мы еще посмотрим, что будет следующего. Там я выиграю на 100%. Поздравляю вас! Спасибо. Спасибо. Победитель каждого поединка получил бонус в виде минус одного килограмма на взвешивание. Минус один килограмм на взвешивание. Я думаю, что это весомый, весомый приз, достаточно весомый, причем для каждого, кто выиграл этот приз. Конечно, очень неприятно на его глазах проигрывать, очень неприятно. Расстроилась именно от самого проигрыша, вот то, что я проиграла, то, что разочаровала мужа. Для меня это было очень, очень неприятно. У меня было такое ощущение, что я вот я хочу где-то спрятаться, что меня никто не трогал, я просто честно буду зализывать раны и Постараюся это как-то как у себя хотя бы в голові сгладить. Для багатьох учасників черговий двобій це спроба відігратися за поразку у минулому змаганні. Чи використають цей шанс учасники? Сам манеж був зроблений як ринг. Видели там два знакомых нам велотренажера. Ну и стало понятно, что сейчас мы с соперником будем показывать, кто во что гораст. Сегодня каждая пара будет смагаться у дуэли на велотренажере. Я могу выиграть однозначно, потому что, скажем так, на велосипеде вот за вот эти вот пять недель я провожу больше времени, чем Игорь. Но я переживала в ноги, потому что я знала до этого, что у меня замыкают мышцы. И поэтому я была немного так вот, вот трусила внутри. Сейчас я как дам жизни, учитывая то, что я прекрасно понимаю, что у меня и колени здоровее, и ноги как бы, и сам по себе моложе гораздо. То есть, ну, все предпосылки для того, чтобы выиграть. Ви Вы маєте одночасно крутити тренажери протягом трьох хвилин. Переможцем стане той, хто за цей час проїде більшу відстань. Він отримає Мінус один кілограм. Бомба. Але це ще не все. Учасник, який проїде найбільшу кількість кілометрів, отримує додаткову нагороду. Лист із дому для своєї команди. У -у -у! Ой, ой, ой. Приз очень ценный, ну как бы очень важный, ну как бы ради такого приза нужно выложиться просто по максимуму, на все там триста процентов. Я скучаю только по своему сыну. Мне очень не хватает его, ну, его, улыбки, его объятий. Просто это самое дорогое самое драгоценное, действительно, в нашей жизни. Наш воно. Запрошую першу пару учасників: Олег та Сергій. Не собираюсь здаватися. Буду всіми силами стараться победить в этом конкурсі. Я йому только сказав, що. Не треба розпливатися, а треба взяти себе в руки і треба далі працювати і все. Ви ну, не слабки суперник, З ним розслаблятися ніколи. Я приложу і буду приложувати усі усілля, щоб перемогти. На старт. Увага! Руш! Давай-давай-давай-давай-давай-давай. Пішов, пішов, пішов. Красавчик. Я вначале э, був был впереди. було тяжело удержать э, один быстрый темп. Олежка, Олежка, не останавливайся, не останавливайся. Я дивився таки на його ноги, дивився, як, як, з якою швидкістю він крутить. Намагався сам швидше ще крутити. Тобі треба швидше, сира. Тобі треба швидше. Швидше, не дивись, я тебе прошу, не дивись, сири. Я більше старався мовчати, переносив все в душі, але в мене трусились ноги, руки, крутрусились. І... Пошел, пошел быстрее! Быстрее работай! 30 секунд! Отстань 30 секунд. Режь, режь, давай, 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 молодец, молодец, давай. давай, давай, давай. Останні 30 секунд я на него орал. Это было адска. Давай еще! Не дивись давай быстрее! Давай, 10, давай, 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 серый, серый, серый 9, давай, 8, давай. 7, Ты Нормально, давай. 6, серый. 5, 4, 4, 3, серый, 3, 4, 3, 2, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1, Сергей, Молодец. Победил Сергей, но я тоже не сдавался. У Він подала відстань у два кілометри 210 метрів. Ну, і болять сильно. Не можу стоїть на ногах взагалі. Два кілометри і 210 метрів. проїхав за три минути, я так ніколи не їздив. Один-один. Я задоволений, що я переміг. Вдалося взяти реванш. На старт. Увага. Вот у нее над Мариной есть преимущество очень большое. У нее выносливость в два, а то в три раза больше, чем у Марины. Я сомневалась в своих силах на велосипедах, как бы она меня обыграет. Было реально страшно, очень страшно, очень переживала. Я проигрывать не люблю. Рушь! Давай, давай, Юлечка, давай, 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 давай. Практически с самого начала, как только я дошла до э, максимальной своей скорости, я закрыла глаза и больше ничего не видела. Давай, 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 сестра, давай, быстрее, быстрей. Ну, не останавливайся. Очень тяжело, потому что как бы ты разгоняешься, как бы держишь определенную скорость, ноги не имеют, просто ты потом уже их не чувствуешь, а время просто стоит на месте. Юлечка, давай, догоняешь, догоняешь нормально, давай, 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 давай. В тот момент я боролась сама с собой, со своей слабостью, вот внутренней слабостью. Я поставила э, такую цель: Я не сдам скорость. Марина, давай! Секунд, 15 давай, секунд! Давай, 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 давай! Нажми, 15! Марина, давай! Пожалуйста! Марина, давай! Давай, скажи, давай. Нажми, нажми, Останье, давай, можешь, давай Муж меня поддерживал с самого начала до самого конца. Я его слышала и, наверное, слышала только его. Давай, ты можешь! На конкурсе она себя показала борцом. Она выжила все, что смогла. 3, давай, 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 Марина, давай, давай, Марина, давай. Давай, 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 давай. А, сестра, ты выиграла. <свистит> Переводчицей стоит Марина Ружеве. Было очень тяжело, но я все-таки второй конкурс у Юли выиграла. Я красотка. Я собой горжусь. И сестра мною тоже. Марина подала 2 километра 220 метров. Юля 2 километра 200 метров. Ой, все все, молодец. Все, молодец. 20 метров. пожалуйста. 20 метров. Все хорошо. Держи. Держи, держи, держи. Когда я подошел к Юле, она сказала, что вот, я тебя подвела, да? Я говорю, нет, ни в коем случае. Ты говорю, умничка, все хорошо. Ты сделала как раз все то, что могла. Сейчас, чуть-чуть. Давай, злась. Давай, Я поняла, что физическая сила для девушки это далеко не главное. Главное вот то, как подошел ко мне мой муж и как он меня обнял. Вот это, вот это главное. Но у Марины еще все впереди, у нее вся жизнь еще впереди. Я искренне желаю ей тоже обрести ее счастье. Спасибо за бой. Ты мне не дала расслабиться. Марина выиграла бой, но я-то выиграла свою войну. На старт. Увага! И на первом конкурсе я вообще была в шоке. А во втором конкурсе меня просто, ну, как бы, я у меня был настрой выиграть. Я думала, что у меня не получится обогнать Сашу. Я еще так не подготовлена. Ноги у меня еще слабые. Руш! Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Я себе поставила цель, чтобы я была на первом месте. Я хотела доказать себе, что я можу даже больше, чем Саша. Не останавливайся, крути! Но, ну, ноги просто перестали работать, была адская боль, и поэтому я останавливалась. Где Буховский? Вот мне еще очень тяжело, когда на конкурсе нету Буховского. Ну, я не могу. Вот, вот, он рядом, и вот все. Вот у меня большое желание, у меня появляется вера в себя. И, ну, как бы только хоть сорвать, и все. Девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один. может, боже, боже. У цьому двопові перемагає Наталка. Її результат 2 кілометри 210 метрів. Я дуже-дуже рада, що я виграла у Саші, бо Саша дійсно для мене суперник сильний. А виходить, в двох конкурсах я її обіграла. Для мене це велике достиження. Коли ти поїхавш, насправді, самом ти в конкурсах, і так жорстоко, втікається віра в себе. Я буду идти к Игорю, потому что реально мне стыдно. Он на прошлой неделе меня хвалил, говорил, что я самая сильная девочка в лагере. А на этой неделе, ну вообще, мне, реально, я не смогу даже в глаза посмотреть. На старт. После вчерашнего конкурса она на него очень сильно разозлилась. Очень сильно. То есть здесь у нас будет борьба, она будет честная. Она честно, полностью вот. Я дерусь, и он дерется. У, у, Марины много дури. Вот. И когда она у нее просыпается, то она сразу вообще ничего не видит. Вижу цель, не вижу препятствий. Руш! В первой минуте она лидировала. А потом представил, что сейчас во что бы то ни стало, нужно победить. Сейчас на меня смотрит моя девушка, то есть, которой приятно будет видеть мои победы. Девушек красивых есть много, умных есть много. Вот. А смесь умных с красивыми, еще и очень мудрыми не по годам, их есть мало. Моя вот такая, мне повезло, может быть, даже незаслуженно. Ей для начала отношений со мной пришлось переступить через вес. То есть она об этом думала, это ее очень сильно смущало. Появление со мной на, в общественных местах, признание, что она со мной своим подругам, для нее это был большой шаг. Я это оценил и, можно сказать, понял, что проблема-то есть, как я ее не вуалирую сам для себя, ее очень срочно нужно решать. Ігор вировся вперед. Останні десять секунд. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стоп! Вітаю, Ігор! Ты Ура! Ощущение победы, оно, конечно, окрыляет. Еще одна победа на этой неделе. Вот, еще минус один килограмм, получается. Класс! Пыталась сражаться до последнего, я сражалась до последнего. И да, это моя маленькая победа над собой. На старт. Увага, я рассчитывал выиграть у Сергея, и вот это был второй конкурс. Первый я проиграл, это была цель, это был я в тот, в тот момент, когда я сел на, на тренажер и видел перед собой только цифры с спидометра. Не дай бог, я проиграю лица, мне будет дуже обидно. Ну, я чувствую себе уверен, что мне хочется выиграть, и я выиграю. Давай, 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 Люха. Не дивися, не дивися. Давай, ускоряйся, ускоряйся. Я, конечно, уповал на то, что Илья победит. Но знал, что у него соперник достойный, который тоже не сдается, и примерно по силе они равны. Вот, и боялся, что Сергей может победить. Стартаны, 30 секунд, стартаны на всю. Блин, давай, давай, да давай, давай, ты, ты, давай. Давай. Ускорься. Серега младший чуть старшего. Давай, давай, ускоряйся, добавляй. Я понимаю, нельзя сбрасывать, надо держаться, надо держаться. Пять, четыре, три. Два... Один... Стоп! Красава! Илья, разрыву 100 метров. Поздравляю тебя. Молодец. Я даже не рассчитывал, что будет такой отрыв. Мне казалось, что Сергей идет за мной по пятам. Потому что он очень сильный противник. С ним очень интересно. Илья меня поразил. Поразил мое воображение, молодец. Один-один. Рахунок один-один у нас. Ну, третий буду стараться, чтобы был один мою пользу. По-любому. Этот конкурс я могу выиграть, потому как у брата с велосипедом похуже, чем у меня. У него ноги покороче. Он ими не так активно двигает еще. Я

Люха, ты, мы Андрюха, ты молодец, давай. Я сразу стартанул быстренько, чтобы сделать небольшой отрыв от брата. И потом просто не сбавлял быстрого темпа. Средний высокий темп. Не рви, но не сбавляй. Дима, Дима, Дима. Все, классно, идешь, отлично. Мы на первых Не смотри сюда, смотри давай, туда. Давай, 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 Андрей, давай. Андрей, вы мы Смотри на него и все, вперед, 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 вперед. Ты видишь, как он сдается? Давай, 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 давай. Соточки оборотов вообще редко бывало, когда даже в зале, когда я там ехал, у меня 50, а тут я на сотни три минуты проехал. Все, все пошел, пошел, давай, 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 Крути, что смочи, Андрюха. давай, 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 Крути, давай, давай, что давай, днебо, силы. Днебо, давай, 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 Дивіться після перерви, чим закінчиться протистояння двох братів. Чи доведе Дмитро, що він сильніший за старшого брата? Для мене це Я раніше ніколи за 3 хвилини 1 кілометр 720 метрів не проїжджав. Кому дістанеться престижня? Хотілося отримати письмо від от дочки. Вона в першому класі закінчила. Мій місяць закінчується тепер влас. Що небудь написала. Хто <риклад> <риклад> заради перемоги пожертвує власним здоров'ям? Не надо мені доктор. Я покажу.